перевод с 6 по 13.07 до единого учета зарегистрировано 175 заявлений и сообщений граждан о криминальном происшествии и другие события это кража 12 мошенничество одно ну, много телефонных звонков на этой неделе поступило люди уже не отвечают на как бы сказать на мошеннические действия граждан, которые звонят и представляются работниками милиции это уже радует с одной стороны но эта неделя удалась другими событиями, у нас за эту неделю на территории города совершено 5 грабежей я сейчас по каждому доведу это возле 43-го магазина неустановленное лицо завладела деньгами в сумме 50 гривен путем рывка вырвала у бабушки денежку. Второе мошенничество это тоже в 17.30 на Гагарина и 50 лет путем рывка сорвали золотую цепочку. Это все происходило днем. Тоже первое. 17.30 вечер, вечернее время. Днем люди ходят. Ну, в третий Грабеж в ходе распития спиртных напитков там между употребляющими возникла драка и в ходе этой драки была сорвана там сумочка в ней находилась четвертый это у нас а, двое тоже знакомых ранее друг друга знают хорошо и забрал открыто 40 гривен с кармана и по первому я сейчас сразу дополнение сделаю по первому это бабушку где 50 гривен было открыто завладели 50 гривнями мы установили лицо которое совершило этот грабеж также в ходе расследования данного преступления мы выяснили что 12 то есть не 12, а 07. 7 этим же гражданином было совершено еще одно преступление, это грабеж в подъезде, он также открыто завладел 700 гривнями, ривн, 700 сейчас решается вопрос о содержании по стражей, согласно 208 КПК Украины, мы нашли, Пострадавшее лицо по последнему эпизоду приняли заявление, объяснение. Почему она не обращалась? Думала, что не надо обращаться. Вот На данный момент мы проводим отработку города желтых вод. И днем заступаем, не только патрульная служба, дабы предупредить грабежи в городе желтые воды. Заступает больше 50% личного состава, ППС участковые и уголовный розыск. Вечером заступает, в ночное время, в днем другие службы задействуем, дабы предупредить грабежи. В прошлой оперативке я это самое говорил, чтобы просмотрели гараж Юрза. Значит, ну, еще ряд вопросов да. те, те касается, которые инвестиционной торговли на улицах города. Что в этом направлении? Момент, на прошлой неделе мы проводили рейд по несоциальной торговле и ну, выявили ряд нарушений. Я составил один административный материал. Там. Сейчас на данный момент уже 10 часов уже на Дзержинском проводятся мероприятие с СЭСом и с телекомпанией о незаконной торговле по нарко, скажем, наркоманам, собираешься за мясокомбинатом. Да? Проводились туда, два раза выезжали. На данный момент там нет никого, и за трубами также нет никого. Я вот, я вот сам лично выезжал два раза, я никого не увидел там. В гараже Юр за металлом принимают, не принимают? Мы сейчас собираем материал по данному факту, материал зарегистрирован, будем принимать меры. На неделе, как и на прошлой, у нас не было ни одного укушенного. Никто не получает сейчас антирабическую сыворотку новых. Вот все заканчивают прививки по три прививки, по шествию к ней прививок предыдущих. У нас очень много звонят по поводу прививок на туберкулез, БЦЖ. У нас был период, когда практически полгода мы детей не прививали. У нас в январе закончилась вакцина, и вот буквально недавно мы ее получили. Только для роддома и допрививать детей, которые не были привиты в роддоме. Вакцина пришла пятидозная, и она раньше шла у нас двадцатидозная, это было удобно. В роддоме она, мы прививали там 3-5 человек в роддоме выписываться, а остальное э, брали на детскую поликлинику и допрививали тех детей, которые э, у нас были не привиты. Сейчас пришла пятидозная, поэтому ну, одну-две дозы всего можем взять на детскую поликлинику. И в первую очередь сейчас прививаем детей до двух месяцев, которые не были привиты БЦЖ. Почему до двух? Потому что до двух месяцев мы делаем без реакции манту, а если уже два месяца ребенку исполнилось, тогда уже только идет с реакцией манту. Поэтому в первую очередь сейчас прививаем этих детей, а потом уже будем смотреть по остаткам вакцины и прививать всех детей по плану, которым у нас практически до года дети, 7-8 месяцев, весь, которым, которые так и не проведены в БЦЖ. И хочу обратить внимание, мы сейчас уже проводим полугодовые отчеты, посчитали туберкулез. Взрослых у нас не увеличилось количество э, вновь выявленных туберкулезных больных. На четверг мы планируем э, больных новых, которые закрыто отделение, перевести в э, диспансер, в э, кривой ров четвертый, к которому мы присоединены. А вот у детей, учитывая, что у нас в прошлом году была проблема с э, туберкулином, и мы не проводили диагностику какой-то период, да, и он просто отсутствовал на рынке Украины. И вот сейчас, когда мы в первой половине взяли туберкулин, начали активно обследовать, мы за первый квартал выявили всего уже 4 э, туберкулеза у детей. И в основном все на, по реакции МАНТУ. Поэтому многие родители, которые отказываются, не хотят делать эту реакцию, напрасно, потому что это единственный до 15 лет, единственный метод определения начала туберкулеза. И если бы мы вот проводили в прошлом году, дети, которые, у которых бы был вираж, своевременно были пролечены, э, отказываются многие от превентивного тоже лечение Вот этого, видите, какие показатели мы получили. Вот. И тогда бы у нас в прошлом году за весь год был всего один туберкулез детский. А вот провал полгода в прошлом году, и сейчас мы уже имеем 4 туберкулеза. То есть своевременное проведение реакции менту и своевременное проведение профилактического лечения э, изониазидом дает то, что туберкулез у детей не возникает. Выполнить текущий ремонт шиферных кровель 18 квадратных метров, и мягкий кровель за отчетный период 1500 э, квадратных метров, то есть 503,7 квадратных метров. Лифтовое хозяйство. Из 161 лифта 10 длительный простой с 1998 -го года требует год капитального ремонта. Разгромлены два. По улице на дом 28, подъезд один простой с 2012 -го года. И буденного третий подъезд простой с 2015 -го года. Требует испытания после восстановительного ремонта 2 лита, это по адресам проработки на 14.1 и 14.1 второй подъезд. 13 лифтов требуют восстановительного ремонта после экспертизы прошлого года и 20 лифтов после восстановительного ремонта после экспертизы этого года. По санитарной очистке города за отчетный период вывезено смет 101 кубических метров. За отчетный период произведен по кост улица Гагарина от улицы Заводской до улицы Франко, парк второго микрорайона и парк Славы, также возле асфальтированных асфальтированной дорожки прокошен. С, января по 13 июля 2015 года оформлено 48 протоколов на админкомиссию по статье 150-152. Дальше. По вопросам экономики. Задолженность по квартате на 2015 года 15 миллионов 974,2 тысячи гривен. Уровень проплат за июль 30,8%. Задолженность по зарплате 476,9 тысяч гривен. Задолженность бюджета страны перед нами 75,8 тысяч гривен на тельгуты и 349,7 тысяч это субсидии. Задолженность местного бюджета 3 миллиона 69 и тысяч гривен. Я вам даю поручение, значит, продумайте тот вариант, при котором наше ЖР, вот если вы значит, получили лицензии так, и значит, сами и проверяли, и обслуживали, и ремонтировали лифтовое хозяйство. Я думаю, это будет намного дешевле, обойдется и, и бюджету, и вашему предприятию, и, по крайней мере, скажем так, будет все в, одну, в одних руках, и не будет того, что на сегодняшний день творится, что 32 лифта у нас стоит. Непонятно, по каким причинам, сегодня будем разбираться. Так что проработайте, в течение недели доложите мне значит, эти варианты. Есть предварительное видение этого вопроса. Ну, когда будет более конкретно, я доложу, в течение недели доложу. Предприятие в отчетном периоде отработало в штатном режиме, Качество питьевой воды соответствует требованиям нормативных документов. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. Значит, оплата за июнь с 1.07 по 12.07 по потребленной электроэнергии составила 246,5 тысяч гривен, то есть 23,1%. Как я вам докладывал на предыдущем оперативном совещании о том, что губернатор поставил задачу 90% оплаты. Поэтому я еще раз призываю всех абонентов к оплате за потребленные услуги. И в этом случае мы обязаны, значит, обязаны мы вы, выполнить указания губернатора на предмет оплаты за текущее потребление за потребленную электроэнергию. На прошлой неделе поступали неоднократно жалобы у жителей города по поводу качества воды. Что вы можете объяснить по этому вопросу? Погодные условия таковые, вот мы видим все, да, и источник водоснабжения у нас мы знаем какой, поэтому вот эта вот жара, вот эти вот погодные условия, температурный режим привели к тому, что у нас сегодня в водопроводной сети питьевая вода Значит, температура ее составляет 23,4%. То есть это, собственно, вода, которую можно не подогревая мыться, как вот мы обычно моемся градусов. В связи с этим, естественно, те сети и то их состояние городских сетей, которые, как говорится, в котором они находятся, происходит дополнительная коррозия. Значит, поэтому, естественно, в общем-то, мы видим, что есть на некоторых участках и жалобы. Но мы по этим жалобам проводим работу. Кроме того, что у нас есть график промывки, это, это график промывки плановый, значит, мы реагируем на все те заявления и обращения граждан, которые не обращаются в диспетчерскую службу, я еще раз говорю, напоминаю телефон 55114, диспетчерская служба водоканала, выезжаем, отбираем, делаем анализ, промываем, то есть эту работу мы ведем сейчас интенсивно. Заканчиваем выплату заработной платы. Если город еще немного в таком же плане поможет, до конца месяца будем начинать ремонт и кровель по корпусам ТЭЦ, которые используются в производстве выработки тепловой энергии. Что касается ремонта дорог, значит, на сегодняшний день есть график ремонта дорог. Вот, в частности, сегодня будет ремонтировать перекресток улицы Петровского Кропоткина, перекресток 50 лет Кропоткина. Значит, мы на городской коммунальной оперативке рассматриваем вопрос. Этот вопрос, значит, то есть тот значит, план, который поставили, он выполняется вовремя на сегодняшний день. Это те деньги, которые выделены у нас местного бюджета. Я в четверг был в Днепропетровске на совещании, значит, и Молоков подтвердил о том, что нам выделяется 3,1 миллиона на ремонт дорог в городе Желтые воды. Я думаю, в ближайшее время, но ну, сессия состоится областная 17 числа, я думаю, что к концу месяца эти деньги у нас будут.